Привет, ребята, с вами Каиса, и я начинаю прохождение второй части Bugs Bunny. Тут будет сразу два персонажа, и переключаться между ними Bugs и Taz. Time Busters называется эта часть. Европейского региона версию взял, потому что она была почти на два месяца раньше собрана, чем американка. Посмотрим на самую раннюю версию. Так, выбираем по умолчанию английский язык. Мне интересно, как будет вообще вторая часть развиваться. Есть тут кредиты. Не, кредиты мне не нужны, новая игра. Один игрок или два игрока? Да, эта игра, кстати, рассчитана на кооператив. Но я буду играть один за двух персонажей. То есть, возможно, это будет намного сложнее. Так, громкость, голоса, ну, стерео, музыка. Пускай все будет по умолчанию, вибрация, дисплей панели. А я вот не знаю, что это такое, но по умолчанию выключено. Давай включим. Так, начинаем новую игру. Не знаю, тут тоже, наверное, будут какие-то миры, я так понимаю. Низирамос в эту игру не проходил, поэтому. Я даже не смотрел ни эту часть вообще никогда. Даже не видел. Полностью слепое прохождение. I believe you're in need of our A1 super duper pest removal services. I'm also in need of a tissue. Oh, please come in. I've been having trouble with this monster for a while now. But this time it's gone too far. I must get rid of it before an accident happens. All right now, sister. If you'll just point me in the direction of this menacing little fellow, I'll take care of him lickety-split. Well, he's quite a devilish little monster. And а не та ли это самая вредная утка из первой части, которая у меня морковь воровала? Now the last time I saw the little scamp, it was around here somewhere. No, it's over here. That horrible creature is over here. Quick! What? Quick, it's up there. Get rid of this horrible beast before it hurts my poor little pets. Don't worry, ma'am. I'm on the case. That's precisely why I am worried. Hold it right there, bub. Gotcha! Okay, this is gonna cost you extra. But if I'm not, I'm rich! What's this? Someone's already trying to horn in on my riches. Ouch! Hey, what's going on? There's somebody living down here, you know. Hey, excuse me. What's up, Doc? Hello? Can you please tell me? Pardon me, sir. Would you be so kind? Did you ever have one of those days when you felt invisible? Excuse me, Doc. Can you help me with this? Hey, stop it! Wait, stop! The suspense is killing me. I just gotta know where everybody's going in such a hurry. You look like a nice little bunny rabbit. Would you like to help me? Well, Of course you would. Come with me. Listen, lady, I'd love to help you, but... Well, of course you'd love to help. That's the kind of rabbit you are. Warm, generous, giving. I can't disagree. Now, I had the misfortune to hire an exterminator who turned out to be nothing more than a silly, goofy daffy. Duck. Oh, you know
him. Well, anyway, he accidentally broke the time regulator, thereby disrupting time. During the explosion, he was hurled somewhere into another dimension with a time gem. This precious stone is the core of the time regulator. Oh, we must find that duck and recover the time gem. Yes, but... One more thing. We must also collect the precious gears of the time regulator. In the accident, they were scattered everywhere throughout time. The more gears we collect, the more stable the regulator will get. Do you understand? What's this we business? Oh, I'm sorry. Did I say we? Oh, silly me. Whew, that's better. Oh, no. Me, I can't go. Unfortunately, I must stay here to stabilize the time regulator as best as I can. But don't worry. My precious pet Tasmanian devil will go with you. I think I'd rather go alone. Oh, Granny's going to miss her little Tassy boy. Yes, she is. Oh, brother. No. We mustn't eat the rabbit. Yeah, don't eat the rabbit. Так, показали начальную заставку. Похоже, вот этот пес будет вторым персонажем, Тазом, которым можно будет управлять тоже. Нам представили, бабулька вот эта вот представила нам своего пса. Добро пожаловать в Гринвич. Нет, или Гренвич. Правильно, наверное. Нам показывают роскошные миры. Так, ну мне что-то нажать надо или игра сама начнется? Не пойму я. По-моему, повтор пошел, да? А, вот, игра начинается. Okay, Mr. Buddy Rabbit, time to go. Your first objective is quite simple. Go get 10 gears scattered around here in this area. They are essential to open the Aztec era, your first destination. At this point of the game, help or hints are available. Just locate and touch my little Tweety bird, and I'll get there immediately to give you a hand. Search and listen carefully. Oh, I almost forgot an essential item. Here, take this. This is a magic mirror. It'll be very useful during your time escapade. The mirror holder controls the camera. It is particularly useful if your friend gets out of your sight or gets too far. You can magically bring him back using the mirror. Watch the mirror icon to know who's holding it. It's also possible to change the camera control by using the swap command. That's it for now. Goodbye. Так, я так понял, какие-то шестеренки надо будет искать на мирах. L1, это что? Не понял. А, вот переключение персонажа. L1, R1, понятно. Так, Бакс по-прежнему может драться ногой на квадратик, на кружок красса. И вот так вот. О, кстати, он теперь пролетать может на вертолетике. Я вот, кстати, тоже подозревал. Что-то не хватало вот в первой части. А, или у него высота прыжка стала больше. Выше. Он прыгать стал. Так, осматриваться мы можем? Не можем мы осматриваться. Вот так вот. На треугольник не дает. Это переключение персонажа. Камеру вращать по-прежнему можно. Select. Это у нас что такое? Scroll. Какое-то меню появилось Гренвича. Трансильвания. 10 шестеренок надо собрать. Эра селектор. Ящики. Про ящики ничего не пишут. Ацтек. Эра Ацтека. Ну, какая-то. Golden City. Baboon Realm. Secret Rite. Sam's Temple. 500 шестеренок, 200, 300, монеты какие-то, ящики тоже будут. Ничего себе, и фигурки даже какие-то. Причем это скролл только у нас. А есть еще что ли, что-то?
Не понимаю. Так, ладно, давай продолжать. Есть пауза. Инвентарь даже есть. А, ну инвентарь это то же самое. Что и на селект. Level hints, опции. Так, а что такое level hints? Давай сразу поймем. А, гемы какие-то, регулятор шестеренки. Так, goals and lost in time, characters back. Отсылка какая-то к первой части, вот lost in time есть. Ну ладно, по ходу будем разбираться. Что тут вообще да как? Так, оставим пока пса или надо, чтобы он постоянно ходил со мной? А, треугольник можно взять. А, на треугольник брать, да? А почему я не могу взять? Не пойму. Too heavy, heavy for bucks. Тяжелый, что ли? Так, а если вот пес попробует взять, нет? О, а пес может взять. Ты смотри. Это прям как в Resident Evil Zero. Где надо тоже было переключаться между персонажами. Один что-то не мог, Ребекка не могла, Билли приходил на помощь. Так, а зачем я вообще схватил этот ящик? Не понимаю. Ого, как пес может вращаться. Что он еще может делать? Краться может как-то? Не знаю. Так, а двигать ящики мы умеем вообще? Вау. В общем, тут загадка большая. Что тут вообще? Да как? Что делать? Обзора нет никакого. Так, наверху есть монета. Come over here. Это что значит? И как ее взять? Может, псом надо взять ее? Не понял, что ты имеешь в виду. Лупа. Кстати, а вот тут иногда появляется. Наверху лупа. Значит, можно осматриваться как-то. Куда кидать ящики? Так, а ты кто такой? Спер монету. А, Бакс, кстати, перекатываться не может вроде бы. Возможно. Так, а что с тобой делать-то? Не пойму. Может, надо псом его убить? Или его вообще нельзя остановить? Не пойму. Ха. Очень интересно. Ну ладно, давай оставим его в покое. Ух, кстати, Бакс теперь может забираться вот так, подтягиваться. Морковки. Интересно, какая тут система? Теперь, это что такое? Кстати, по-моему, Бакс не может прыжок сделать теперь. А, нет, может, может. Вот так, на треугольник. Непонятно, что вообще делать. Игра как-то началась. Так. Мы сюда не можем залезть? Серьезно? Так, а, во! Это, интересно, это вообще тренировочный уровень? Во, я знаю, что с этим делать. Давай его стукнем. Кувалдой. А, нет. Смотри, отбирают. Почему? Значит, кувалда для других целей. Может, надо птицу стукнуть? Да нет. Стоп.
In the adventure, you'll encounter timed items, like mallets or torches, for example, and most of them can be used by bugs only. You must hurry up when using them, otherwise the item you're holding will disappear. But don't worry, it's not lost, it's just reset. And Taz, try not to eat them up, boy. It's very bad for your stomach. Так, я так и не понял, что мне эта бабулька сказала. А, может быть, надо пробить вот эту стену? Вот этот люк, точнее. Или вообще сюда? А, вот кнопка. Точно. One more for bugs. Now, you have to practice your pitching abilities. Pick up small items and try to throw them on targets or enemies. That could also be very useful to trigger inaccessible switches or mechanisms. Never let Taz touch any of these one-hand objects. His basic instincts tell him to eat them up, and that's bad for his stomach. Так, и... Теперь надо вот это пробить, да? Или это взять надо? Не пойму. Ха. Нет, наверное, надо взять вот этот объект и куда-то кинуть, да? Типа тренировка идет. Подожди, а куда я его кинул-то сейчас? Может, его надо поставить, просто сюда положить? А как его класть? Нет, так он вообще потерялся. А может, надо вот этим взять объект? И... Ох, непонятно пока ничего. Куда нести? Может, в него попасть надо, который монету схватил? Не попал. Давай еще раз попробуем. Поближе. Подбежим, да не получается. Остановись, приятель. Да куда ты кидаешь, Бакс? С ума сошел. Как в него прицелиться? Правильно. Не попал, да? Давай еще раз попробуем. Нет, все равно мимо. Ничего не понимаю, что тут от меня требует игра. Так, это что такое? This one is strictly for bugs, because Taz is a little, well, primitive. Better luck next time, King Kong. To climb a rope, a pole, or even a tree, jump toward it. Once you're clinging to it, you can move up, down, or you can jump to release it. А, я с пса, кстати, могу запрыгивать туда наверх. А не проще тут обойти? А, или мы тут не обойдем? Очень сложно. Вот это, наверное, и есть шестеренки, я так понимаю. Так, давай пса куда-нибудь вот сюда поставим. И попробуем запрыгнуть. Что-то не получается.
А может наоборот, надо с Багза прыгать? Нет? Нет. С Багза он скатывается. А хотя... Нет, подожди. А может и нет. Багз просто повыше. Во! Иногда проходит прыжок. Ну-ка, нет. О, ну-ка, почти. Не, не получается никак. Во, во-во-во-во, почти получилось. Что-то надо посильнее, может, нажать. Или распрыгаться получше. Это я что получил? Не понял. Повреждение какое-то? Видать, слишком я взбесил этого пса, что он меня съесть решил. Не знаю, в общем, как туда запрыгивать. Не получается у меня. Так, вот тут какой-то куст есть. Может, отсюда получится? Залезть туда. Нет. О, на дерево получилось забраться, взять эту монету. Оказывается, Багз на дерево умеет забираться. А зачем тогда мне пес, если все сам умеешь? Непонятно. Так, ну, первую монету мы взяли. Что будем делать дальше? Вот тут я так и не понял, что надо делать с мячиком. Куда его вообще кидать и в кого? Может, мне во, надо было сюда встать и в мишень попасть, и вот монетка. Вторая монета. Так, где это в статистике отображается? Давай найдем. 2 R селектор. Гренвич. 2 из 10 шестеренки вот эти вот. Не монеты, а шестеренки. Ну ладно. Надо еще искать. Это, похоже, это тренировочный у нас уровень. Куда пойдем дальше? Так, вот тут вот непонятно. Бегает. Как его вот ликвидировать, не понимаю я. Он спер одну шестеренку. Может, ящиками в него надо кидаться? Так это собака умеет. Ну-ка давай, таз на выход. Сейчас придавим его ящиком. Давай, иди сюда. А, хотя вот там наверху еще есть шестеренка, но он почему-то не берет. И куда делся ящик, не понял. Или нельзя унести ящик? Нет, он пропадает. Ящик не нужен там точно.
А, может быть... Так, а двигать мы не умеем, да? Эти ящики. А, умеет, вот этот. Собака умеет двигать ящики, оказывается. Бакс-то не умеет почему-то. Тяжелый слишком для него. Так, вот подвинули. Что делать дальше? Наверху монета. Так, давай попробуем просто поставить. Не, не кидай, не кидай таз. Просто положи его рядом. Во. Но что это дает? Хрен его знает. Так, а, вот тут есть помощь. First has to push these big boxes and lift, drop, and stack the little ones. Ready? Go to work! Here's a trick. Use the camera to look around you. That sometimes helps in cramped locations. Так, она что-то сказала, использую камеру, чтобы осмотреться. Стоп, так мне этот ящик надо поближе подвинуть. Не могу достать. Чуть-чуть можно его поближе? Ну-ка. Дальше он не двигает почему-то. Странно. Сторону тоже перестал двигать. Вот сейчас двигает в эту сторону. А смысл? Он же тут и стоял вроде бы. Мне бы вот туда бы его продвинуть. Но почему-то по задумке игры оно не так работает. Но этот можно поставить сюда. А зачем? Понимаю. Не, ну так ты монет никак не заберешь. Значит, все-таки сюда, наверное. А этот туда. Дальше он не пойдет. Все равно не до. А, стоп. Я понял. Надо взять вот эти маленькие. С ними запрыгнуть на большой. Или погоди, или поставить. Взять второй маленький. Вот так вот. Положить. И взять уже монету. Нет? Не достаем мы. А поближе можно поставить? Ну вот сюда куда-нибудь. Ну, почему он кидает-то, а? Я не нажимал кнопку кидать, я просто положить хотел. О, это что такое? Высоковат. Ну давай из двух ящиков выстроим, попробуем. Тогда уж то точно высоты должно хватить, нет? Во! Есть! Забрали! Так, куда бабулька-то ушла? Так, кстати, тут можно сохраняться, я так понял, в любом месте. Ну, давай попробуем. Создать первый слот. Так, Save Game Data. Да, хочу сохраниться. Не вынимайте карту памяти. Не вынимаю. Гренвич. Три шестеренки. Да, это первый уровень, значит, у нас. Хранение завершено. Ну что ж, продолжаем. Переключимся, наверное, на Бадзе обратно. Так, плавать умеем? Водопада боимся? Вроде не боимся. Тут вот что-то есть. Иди проверь, таз.
Возможно, для тебя. Нет? А, нет. Тут нет ничего. Или воду подать надо как-то, чтобы была здесь. Не знаю, может или не надо. А, вон еще шестеренка, кстати. А как ее взять? Так, давай почитаем. Описание. To get yourself underground, find a rabbit hole and dive into it. When a hole is obstructed, use Taz to dig it open. Unfortunately, because underground traveling is rabbit business, only bugs can do it. Naturally. Надо, короче, как-то забраться под землю, я так понял. Underground, она сказала что-то. Под землей сделать. Может, это собака может? А, во! Таз мне сделал дырку. Для Багза. Теперь Багз туда может, наверное, залезть, я так понимаю. Так, ну давай, Багз, залазим. И куда я попал? Now you can move in all directions and also bump several objects from below. Just slip under them and jump. Exit rabbit holes the same way. Good luck. Так, ну допустим. Ну вот тут мне надо. А, во! Я могу расширять эти платформы. Понятно. Так, ну как-то вот так, наверное, сделаем, да? Собака заберет. Отлично, есть. Perfect. Amazing. Так, что делаем дальше? Давай на мост залазить. Сюда наверх. Так, тут куча моркови можно собирать. Вот еще одна шестеренка, пятая. Просто так лежала. Так, ну здесь я ничего не вижу. А тут что? Bugs, you must use your ear capture ability to land softly on fragile surfaces, as well as your sneak ability to move silently. It will be very useful. Now, reach the pole and climb up it. Then, pick up the gear. Go, and, oh yes, beware of the dog. Dog? Так, там охраняет собака шестеренку, и она что-то сказала, типа... Да, этот мост разрушается. А если красться? А собака не умеет красться. Значит, это только для Багза этот мост предназначен. Таз, отдыхай. А мы умеем вот так вот, с первой части. Да-да-да-да-да. Туснек. Ну да, тут надо красться. Собираем морковки. Вопрос. И как мне взять это? Может, тут что-то было? Да вроде нет. Или надо на собаку прыгнуть? Ауч, она меня откинула. Эй, ничего себе. Что же делать-то? Ауч! Может быть надо... Кстати, а тут интересно, есть у нас во второй части жизни или тоже можно помирать сколько хочешь? Можешь пнуть ее просто сзади. Да блин, я только подошел, она уже вытянула.
что за несправедливость? Не похоже. Бакс не может долететь. А, во! На эту штуку залезть можно. Ну, так, продолжаем. Куда теперь пойдем? Здесь у нас еще какие-то кусты, здесь. Пусто. Не знаю пока, нужен мне тут пес или не нужен. Уходить я что-то отсюда не очень-то хочу. Но, возможно, надо. А, это Arabian Era. Нужно 2410 шестеренок. Ни хрена себе. То есть это получается, я сейчас по варпруму гуляю. Давай сюда сходим. Так, вот. Jump on this little guy's head to stop him, and kick or spin him to knock him out. Then steal the gear he was holding. Of course you know, this means war. А, вот теперь я могу напинать его, да? И сколько его пинать? Я его пинаю, вот ничего не происходит. Кик. Же удар. Да. Ну, давай за Come собаку попробуем покружить. А, вот, надо было запрыгнуть на него сверху. И вытащить вот так вот монету. Хе-хе. А это кто еще? Так, ну ладно. Ах ты, тварь. Это ты на меня, да? Так, а что же мне с ним делать? Еще и баг заохранять тут. А, вот, так же, а такая же одышка, как в первой части. Ни хрена себе. Спрятал в коробку мою собаку. Замуровали. Так, куда пойдем? Куда мы пойдем теперь? Ну давай сюда сходим. Да. Так, это что за эра? Трансильвания эра. Биг Баба энд Коли. 3610 шестеренок. Охренеть можно. У меня только 8. Да мы явно не скоро придем. Так, здесь я уже был. Мишени. Да. Куда ж тогда идти-то? Здесь я бывал. А, вот домик какой-то. Возможно, в него можно зайти. Что за дом-то такой?
Нет? В кустах ничего не... Ой-ой-ой! Бакс плавать научился. Вау! А вон под водой, кстати, шестеренка. А как занырнуть? Не понял. Нырять-то мы умеем вообще? Непонятно. А, вон, на квадратик. Девятая шестеренка. А кислород здесь ограничен под водой? Не показывается шкала. Ну ладно. Так, девятая. Значит, еще одна, получается, остается в этом уровне. Тут у нас морковка. Морковка. И наверху какой-то новый проход есть. Пирамида какая-то. Ацтек, эра Ацтека. 10 шестеренок как раз надо. Да, вот туда мы и отправимся потом. Давай-ка зайдем в инвентарь. Что у нас еще раз есть тут? Golden City Baboon Realm. Secret Light Sam's Temple. А, это в Ацтек эра будет. Да, у нас уровень впереди. Викинг эра. Вот, есть у нас викинг эра еще. Потом арабиан эра. Трансильваниан эра. Ну и Гринвич. Так, ищем последнюю шестеренку в этом уровне. Где она? О, а я могу осматриваться все-таки, да? Погоди, а как я сейчас включил режим осмотра? Удерживать надо, что ли? А, и удерживать L2, R2, и Бакс может вот так осматриваться. Да, вот оно что. Понятно. Так, тут ничего не вижу. Вон еще какой-то проход вижу. Пойдем посмотрим, или я там был. А, вот она, вот она, шестереночка. You must jump and hang on to the ledges. Remember that Bugs jumps higher than Taz, okay? Now, first, get close to the ledge and then jump in its direction. Не понял. А что, я туда не запрыгну, что ли? Я же спокойно могу забрать ее. Да и... Perfect. Amazing. Я не понял смысла. Now that you've found all the gears, let's fix the Aztec era. Excellent. Just a couple of things before the adventure begins. Let me introduce you to a series of objects and concepts which appear in the game. I'm all ears, Granny. The time gem is the core of your quest. Without it, the time regulator cannot function properly. You must absolutely retrieve and bring back the gem. I have detected its presence in the Aztec era. After the time gem, the time regulator gears are the most important objects of your adventure. They're used to stabilize the time regulator. To fix the machine, collect the gears and recover the time gem. Simply touch a gear to collect it. It'll magically spin and fly back to Greenwich. These Acme boxes are hidden in each level. Breaking all of them will reveal a regulator gear. Several characters of different eras have been accidentally hurled out of their proper era. You must find them all and return them to their respective world by just touching them. Search carefully. They're sometimes hidden. A clapboard represents a try. When there are no tries left, the game is over. They can be found everywhere along the game. To collect them, just walk over them to add them to the clapboard counter.
The carrots are your fuel, your energy. If your energy bar drops, you can increase it with carrots. When your energy bar is full, the carrots are simply collected. In some cases, a certain number of carrots is required to activate objects or access new areas. The boss tokens are keys to open the boss levels. Find all the boss tokens in an era, and you'll get access to its era boss location. Here's a very important thing. You can save anywhere in the game. Just go to the pause menu and select the save option. Your progress will be saved, but not your exact position. You can see your progress in the game by using the inventory. This tells you the number of gears or boss tokens you've collected, the number of acme boxes you broke, and the number of lost characters you've returned to their respective worlds. If you need additional help, go to the pause menu and select the help option. You can also consult the game booklet. All the information you need is in there. Okay, that's all for now, folks. You've done a splendid job. I'm very proud of you. It's now time to begin your exciting adventure. Let me show you the way. Now, the Aztec door is opened. Good luck. I'm gonna need more than luck with this guy around. In fact, I think I'm gonna need a flea dip. Так, ну что ж, я так понял, золотую морковь вообще убрали из игры. Ее больше нету. Да, но зато добавили какие-то гемы, какие-то видеоролики. И еще какие-то монеты за боссов. Так, откроем инвентарь. Гренвич. Ящиков здесь не было. Ацтекер. Да, вот тут у нас будет даже монета одна, 5 ящиков, а вот про статуэтки она ничего не сказала, кстати. Скролл. Получается, у нас сколько тут уровней-то? 4 уровня здесь, потом викинг, 4 уровня там. Здесь потом еще 4 уровня. И еще 4 уровня. Все, что ли? Вроде бы все. 12 уровней плюс это, всего 13 получается. Так, ну что ж, идем тогда. Мы. В первую эру, которую открыли. Вот сюда. Ацтек, по-моему, называется. Только надо сохраниться. Да, я, пожалуй, сохранюсь. Закончим на этом первую тренировочную такую серию. Гренвич. Это хоть процент это вообще дало какой? А, это вообще не дало даже процента. Наверное. Да, процент пройденного 0. Тогда это будет у нас нулевая серия. Если это вообще даже процентов не давало. На этом я благодарю вас, ребят, за внимание. С вами был Каиса. Всем удачи. Услышимся в следующих сериях. Пока-пока.